впереди наш дом. Вот это самое высокое здание в городе, наверное. Вот идет дорога к морю, ну мы так думаем, по крайней мере. Вот там завод цементный. Кронскалас. Кунда. Мол, Кунда. Фифунда. Провинция Эстонская. Домики. Деревни. Ну, некоторые домики не отличаются от наших, конечно. Ну, некоторые домики, конечно, есть хорошие. Ну, как и везде. Но в основном тут. Ну, да, маленькие, уютные, красивые. Посмотрим, придем к морю. Если еще солнце даст снять, то запечатлим. Если нет, то, увы, обойдетесь без моря. А? Тоже прикольный домик такой. Вы можете подумать, что это пляж, песок, но нет, это камыш, все заросшее камышом. Стороны карьер. Вот там в заливе, там есть лед на нем. А здесь обрыв, здесь высота, ну в принципе, как и везде у меня на работе. Так, там какой-то маленький портик. Карьер. Побывали мы на море. К берегу подойти, конечно, не удалось, потому что все заросло камышом, а обходить очень далеко. Вот возвращаемся сейчас назад. Вот стоит такой большой камень, который делает преграду для того, чтобы можно было заезжать сюда автомобилем. Вот, и идем сейчас на место, домой. Зайдем в магазин, купим покушать, приготовим покушки и будем сидеть дома, отдыхать.